будут делать в новом парламенте. Я хочу сказать, что мы рассчитываем не только на парламентскую работу, не только на военный потенциал батальона Донбасс, но и на энергию украинской військовой организации, созданием которой мы сейчас занимаемся. Это те мышцы, это та воля гражданского общества, которая поможет преодолеть препятствия и по иллюстрации сменить состав прокуратуры, судов, правоохранительных органов, службы безопасности Украины. После смены состава этих органов очень просто будет провести иллюстрацию основного чиновничного аппарата. Пока мы этого не сделаем, победы не будет. Очень важна информационная война. Мы потеряли Крым и потеряли часть Донбасса, потому что мы не вели информационной войны, хотя имеем для этого все возможности. Посмотрите на политическое мочилово перед выборами. Есть все, есть СМИ, есть специалисты, но нет желания это использовать. Очень важно очищение. Очищение от предателей, от непрофессионалов. И сейчас волонтеры, гражданские активисты и добровольцы не должны прятать голову в песок. Не должен повториться 2004 год, когда все надежды возлагались на одного человека, и когда он предал, страна погрузилась в депрессию на многие годы. Мы делаем то, что мы делаем, но идем пешком, а рядом находится громадный ржавый бульдозер. Это наше государство, которое еще не состоялось. И у руля которого люди, большую часть которых нельзя допускать туда даже на километр. Поэтому мы должны брать на себя ответственность, садиться за эту машину и ехать. И в этом просим у вас поддержки. Люди, которые не готовы брать на себя ответственность здесь, я надеюсь, что поддержат нас своими голосами. Я рад приехать в ваш город, еще и потому, что пять человек от Тернополя были и есть в нашем батальоне. Одни из них служат, другие сейчас ранены, третьи в плену. Некоторые остались в наших сердцах и ушли из жизни. Батальон Донбасс – это сейчас не просто батальон жителей Донецкой и Луганской областей. Это символ во многом сопротивления в Украине, символ того, что мы едины. И поэтому большое спасибо этому городу, этой области, За те, що дала мені таких побратимів, знакомствам і служби, з которыми я горжусь. Слава Україні! Дорогі друзі, насправді в об'єднання самопоміч міського дуже багато ініціатив в планах і ми фактично вже розпочали роботу. Одна з них це благодійний концерт, який відбувається зараз на міському стадіоні. То есть, как мы анонсировали, что все кошти полностью выручены, будут потрачены на потребности для...